Я показывал результаты, стоило, раз, в лице и в результате, что у я очень надеюсь увидеть рекордный заезд Харьковской трассы. В то время эта машина абсолютно в куски порвала весь Киев. Это, наверное, первая машина из Харькова, которая имеет такое количество фанатов в Киеве. Очень надеюсь, что сегодня эта машина покажет тот результат, на который она изначально готовилась. не, перестает, не перестает нас удивлять. Давайте похлопаем Полтавам, смотрите, результаты в зале, на смотрите. Для того, чтобы так ездить, я иметь специально подготовленный мотоцикл. Нужно еще сложные тренировки, в первую очередь тренировки в равновесии, удержании, а чуть легких. Ну, колеса пожалуйста, Давайте пожалуйста, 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 мотоцикла пожалуйста, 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 практически езда на вертикальном мотоцикле. А смотрите... Волкава ну, Смотрите, практически останавливается мотоцикл. Скорость равна нулевой полосе. Останавливается на Разогрели на Я думаю, что это и правую трибуну не оставит без внимания. На правую трибуну тоже желательно. Там тоже не зрители. А я как-то посчастливилась мне присутствовать на 5 литров рабочего объема, 435 лошадиных сил в этой машине. Классический мотор V8 и задний привод. Пилоты готовы? Внимание на светофор! Чуть раньше зажал на стоп 1357 Запорожье и Тамара 14.78. Внимание на светофор. Внимание на светофор. Только у вас по старинке еще можно посмотреть на красивых девушек.